Так, подивися. Там високо. Резко поворачивай назад. Не надо. С ним ходит, он бешеный. Тихо. Потом молоко мешает. Ну, так он тебе любишь. Попробуй тоже нам. Как? Давай решите его на тактику. На тактику. Потом я сам. Да, Да, пожалуйста. на тактику. Я тебе одну тактику вот тут покажу. Вот сейчас. Тебе тактику вот тут покажу. Для меня тебе. Вот так машину накрываешь. Да тихо. Блин, это не та тактика. Все, молодец. Я поля. Да, ну. Сейчас я одну тактику попробую. Блин, там просто внутрь к ним так заходишь, и они врезаются в тебя. И сзади лучше. Собачка. Украина. О, усан. Усан. Быстрее не скорее. Этого кушай, попробуй. У тебя получится. Ну, 500 массы. Да тихо. Роналдо. Роналдо, иди сначала, Роналдо. Я врезался. Не, мою массу не жри. Убей этого попробуй. Как? Я не знаю, с ним удивительно. Страсть.